Я вітаю вас! Це програма Герої. Ми розказуємо про тих людей, які у мирний час були простими громадянами, які жили своїми буденними справами. Але коли над державою нависла загроза, вони залишили свій фах і стали тими, хто зветься захисник. Наш сьогоднішній герой, людина, яка до війни, до цієї дати до і після, вона просто була мирним інженером-екологом, але покликав час, і ця людина стала на захист нашої держави. Сьогодні ми знайомимо вас із Юрієм Чельцовим. Юрий, это был сведомый выбор, то есть на передовую и статен захист країни. Да, абсолютно, абсолютно добровольный и осознанный выбор. То есть это, ну, я призвался 14 августа после, так сказать, встречи с своим приятелем, который прошел Иловайск, был ранен в Иловайске. Вот он мне рассказал, что там происходило, как их в гуманитарном коридоре расстреливали русские танки в упор. Вот. И я посчитал, что пора пойти. Наши представления о войне, ну, которые были до того, они ну, основывались на чем? На фильмах, на книгах. А в фильмах и книгах все как-то выглядит совсем не так. Вот. А на самом деле война это тяжелая работа. Это ночевка в посадках при 20-градусном морозе, это рытье плендажей ночью. Под минометным огнем. Ну, то есть это скорее такой труд э, каждодневный, кропотливый, изнуряющий. Ну героического там мало. При мне никто не закрывал грудью амбразуру, не взрывал себя гранатой в окружении э, врагов, да, и других, э, так сказать, э, эффектов. Люди просто работали. В самом трудном это полное отсутствие бытовых условий, нормальных бытовых условий. Мы по, по своей специфике мы переезжали несколько раз. И каждый раз все начиналось с того, что мы оборудовали себе позицию. Вот. Как только мы призвались, у нас не было практически ничего. То есть нам дали обмундирование вот, и дали технику в не очень хорошем состоянии, скажем так, которую мы сами уже ремонтировали, сами доводили до боевых кондиций с помощью волонтеров. Очень большую роль сыграли волонтеры в вот, армии. И то, что удалось армию восстановить в ну, столь короткое время... Вот, огромную роль сыграли гражданские люди, волонтеры, опять же люди с гражданской позиции, вот, которые просто ну, поражали нас самоорганизацией и умением так сказать, ну, полной, полной самоотдачи, полнейшей самоотдачи. просто не знав, що програма називається Герої ні я, ні мої ребята героями себя не считают. Юрій Чельцов вніс службу у 55-й окремій артилерійській бригаді. Це взагалі лейдарна артбригада, і ми можемо зараз подивитись, як же зустрічають бійців, які повертаються звідти до нас у мирне життя. Как, как только я мобилизовался, мой командир непосредственный, вот меня там, как самого старшего опытного, назначили э, исполнять обязанности командира батареи 3-й противотанковой. В это время мой командир вот, э, штатно командир батареи Находился в командировке в районе Донецкого аэропорта. Там был корректировщиком. Вот, а ну, вы знаете, что корректировщик это самое, ну это смертники, грубо говоря. Невысокий парнишка, голубоглазый. Вот. Ну, казалось бы, а человек настоящий герой. На мой взгляд, ну таких людей много. Юрій, а не буває прикро, коли люди, яких ви захищаєте, яких ви власне рятуєте, українці, які живуть в Запоріжжі, не тільки в Запоріжжі, кажуть: а навіщо взагалі ви туди їхали? Ви ж просто стріляєте своїх громадян, там же йде громадянська війна. Як ви це сприймаєте? Діло в тому, що коли я приходив на ротацію, ну, в Запоріжжі, я, я старався. пару дней вообще не выходить на... социум, в социум. социум, да. да, и куда-то. Это, это такой конъюнктивный диссонанс получаешь, когда ты приезжаешь, а там в секторе взорванные мосты, разбитые дороги, то есть ты живешь в посадке ночуешь в посадке в 20 градусный мороз там было у нас пару таких эпизодов вот живешь в земле то есть а тут люди сидят в кафе ходят транспорт и Запускают они интервью. не подозревают что там происходит и не знают что там происходит вот и я неоднократно слышал, ну, у нас даже выработался ответ. Говорит, а за что вы воюете? Я говорю, ну что мы можем сказать? Перестанем воевать, узнаете, за что воюем. Вот. И неоднократно, неоднократно я слышал, и было дело, я собирался со своими приятелями, скажем так, вот они говорят, ну а что у вас там бывают пьянство, там, разгильдяйство, я говорю, ну, бывает. Нельзя, нельзя сказать, что все проходит гладко, хотя мы пытались, конечно, поддерживать дисциплину, но люди есть люди, понимаете. Тем более взрослые мужики, оторванные от семей, от... Ну, не все так проходит гладко, как в кино и в книжках. Ну, говорят, и там бывают там разные неприятные эпизоды. Говорю, да, ребята, бывают. Только разница в том, что эти ребята, они со мной там, а вы здесь. Почему? Поезжайте, да, поезжайте туда, наведете порядок. Вы шумные, непьющие, да, и вот. То есть, кто-то делает, кто-то объясняет, как нужно делать. Ну, лежа на диване. Лежа на диване, совершенно верно. Ви знаєте, я уважно слухала нашого сьогоднішнього героя, героя і у прямому і в приносному сенсі цього слова, Юрія Чельцова. і от за його такою стриманістю, небагатослівністю насправді приховується величезна сила духу і мужність. І мені приємно і радісно, що поруч з нами живуть такі люди. Уже усвідомлення того, що вони є, нам дарує надію, що Україна вистоїть і обов'язково. Нам стыдиться нечего. И если бы можно было все повторить, я бы все повторил. Только уже получше, скажем так. И люди которые там были, это действительно настоящие герои.